Виды посудомоечных машин. Есть два вида. Обычная, она же свободно стоящая, и встраиваемая. Обычную посудомоечную машину можно установить в любом месте, а встраиваемую зачастую располагают в специально отведенном месте кухонного гарнитура, поскольку отсутствие лицевой обшивки панелями у встраиваемой посудомойки подразумевает ее скрытие под столешницей и за фасадом гарнитура. К плюсам отдельно стоящей модели, помимо простоты размещения в любом месте, можно отнести удобную фронтальную панель, оборудованную экранчиком с выводимой информацией. У встраиваемой техники обычно такие вещи спрятаны и не всегда позволяют отслеживать рабочий процесс. Например, иногда будет трудно понять, сколько осталось времени до завершения цикла. В остальном же машинки идентичны.